Всем привет, с вами Саша. Сегодня мы попробуем пройти главу Эмили. Это у нас метель, 2 глава. Сначала когда мы начинаем, погнали. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Хорошо. Погнали, да. Попробуем пройти. Я уже пытался, но у меня не получилось. У нас отмычечка. Ой, ее не сюда, вот сюда. Так, берем гаечный ключ. Потом экран дверь. Нужно поскорее найти выход. Да. Тут всегда ничего нету. Сегодня спидранчик такой. Проклятие. И все на место. Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Ничего не должен заметить. Нам нужно код на двери посмотреть. Ага. 814. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Нет. Так, он сейчас уходит. Так, берем из шкафчика ключ. Уже есть. 14. Берем вот эту ручку. Так, секунду. Все. Я так понимаю, мне вот этот рычаг нужно в этот ящик засунуть. Или нет? Ну давайте попробуем. Вообще успеем? Рычаг я не помню, где он находится. Подожди, он же... Он вот там всегда лежит. Но я не знаю, успели, посмотрим. Да, ну я не знаю, может так надо сделать. Не точно. Да. Давай. 25 секунд есть где-то, по-моему. Или 30. Твою же. 25 секунд. Ну куда посмотрим? Рычаг. И вот эту коробку положить. Да, давайте положим. Или я зря. Ну, допустим. Зря это сделал. Может, не надо было это делать. Фиг знает. Он пойдет. Сейчас она его понесет, да.
Да, это потом надо сделать, потому что нужно ведро налить, чайник. Вот это надо сначала делать, потом это сделаем. На воду. Ведро с водой. Потом это... Да. Лагает еще. Масленка. Нужно ставить, потому что... Сейчас будем базу делать. Масленка смылась. Сюда. Теперь надо... Было. Будем считать. О, 5,8. А, нет, питание все равно осталось. А, вот эти ключи. Куда они? От ключиков. Продолжаем. Так, что мы сказали? А, это что? Ой, так, все. Не знаю. Какая дверь? Какая дверь? Дверь. Где закрыта? Не знаю. Здесь прям. Теперь надо вспомнить, что было 5, что было 3. Вообще надо проверить. 5, 6, Ладно. Но я не опущу. Да, это я ради этого что-то. Ну, не знаю. Но, я так понимаю, про лифт это будет вторая попытка, потому что, думаю, про лифт он явно что скажет. Я так понимаю. А, подожди. Что это? Подожди. Что? Подожди. Что мне делать? И он сейчас пойдет, что? А я не понимаю, мне. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Давайте быстро. 41, 28. 41, 28.
Подожди, может шанс бежать? А я не знаю. Подожди. А вдруг я не знаю. Подожди, я не знаю. Я хз, я не помню. Что? Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. А, так мне надо через канализацию. А как? Сюда, что ли? Не понимаю. Попробую позвать на помощь, если кто-нибудь подходит. Давай, давай. Кто-нибудь, помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Все? Он не выразится. Все? Серьезно, так быстро? Ладно, я так быстро сбежал. Я, кстати, думал, что я долго буду подходить. За 10 минут прошел. Короче, такая опять короткая серия. Я думал, что она такая длинная будет, а только она короткая. Опять оказалось, я не знаю. Хотя, блин, я думал, что я буду долго проходить, как это быстро получилось. Что всякие